Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие мои зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за ваши донаты. Земной вам поклон. Давайте сегодня погадаем на вас и узнаем, кто хочет вашей любви. Кто молится, просится, кому нужна ваша любовь, кому нужны вы. Если вам интересно, загадайте, пожалуйста, на себя. Спросите просто, кто хочет моей любви. Я надеюсь, вы все настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ну что, попался. Вышел человечек, но тут прям такой какой-то, действительно, как какой-то секретный агент, под прикрытием еще. Человек полностью себя заблочил, закрыл. Тут просто какие-то заборы повыставлял, замков на себя понавесил. Ну, такой, знаете, шпион. А вы его знаете. Видите, вы его знаете. И вы от этого человека чувствуете. Вы чувствуете, что есть симпатия. Вы чувствуете, что он на вас смотрит, что он к вам что-то вот проявляет. Да, только понять не можете, что это. Это действительно заинтересованность в вас, либо это просто вам показалось. Вот подумайте, вы знаете этого человека. Вот прям знаете. Действительно, ощущение, да, вот это мурашки по коже, либо вот это ощущение глаз на вашей спине. Вот от него вы чувствуете. Вы где-то постоянно с ним встречаетесь, вы видитесь с этим человеком. А значит, как он себя ведет? Да, и ведет себя, знаете, как морда кирпичом, да, и пошел. Хотя глаза прям за вами следят, куда бы вы ни пошли, что бы вы ни делали. Он следит за вами. Почему он так закрылся? Почему он так себя ведет, вернее, почему он вообще никак не проявляет себя? Не проявляет, потому что нет возможности, он себе запретил, в какой-то момент запретил. Смотрите, девочки, вот честно скажу, у кого-то это играется как бывший, который рядом с вами находится. Вот, он вот как раз, знаете, вот входит в такую стадию, да, когда осознание, подведение каких-то итогов, принятие своей жизни, той ситуации, в которой очутился. И чем больше он копается в себе, тем больше он понимает, что он просто дурила. Ну, ни больше, ни меньше. Как он профукал свою жизнь, как он профукал вас, те возможности, которые ему были посланы, даны, подарены. Вот какая-то гордыня, какое-то, знаете, завышенное чувство превосходства. Такой вот он противный по характеру противный, по поведению противный. Ну, не зря он ваш бывший, да, ну как заработал, долго вы его терпели. И вроде как бы вы уже друг другу все сказали. Да, расстались, может быть, не на самой лучшей ноте. Но, тем не менее, вот чем дальше вы друг от друга отдаляетесь, тем больше у него тоска по вам, тем больше у него желание вот как назад все вернуть, чтобы вы опять с любовью, заботой, с нежностью. Да, вот он хотел бы этого. Но при всем при том, да, еще такое желание, да, потереть память, чтобы вы не помнили всего того, что он там делал, либо говорил. Это для одних девочек отыграется. Для других девочек отыграется, что это какой-то либо коллега, либо сосед. Ну вот, может быть, даже случайный. Вот как случайный. Вы этого человека просто вот вы ходите, ездите в транспорте, и он теми же дорогами ходит, ездит и вас видит. То есть вы на себе от этого человека ощущаете взгляд. И у вас вопрос в голове, почему так смотрит, почему, да, я обращаю на него внимание, вот что происходит, нравлюсь, нет, непонятно, он тебя никак не проявляет. Значит, смотрите, девочки, у одних, я уже сказала, да, бывший противный, понял, что потерял, и вот, как знаете, спохватился, да, как
имеючи не храним, да, потерявши плачем. Ну, вот это его история. А у тех, у кого мужчина как бы незнакомый идет, там мужчина в себе абсолютно неуверенный. Мало того, мужчина еще какой-то очень травмированный то ли людьми, то ли жизнью. Но он себя полностью, видите, тут закрыл, запаковал, ничего не показывает про себя. Тут прям выставил такую защиту капитальную, да, вот песочек говорит, ну, безобразие, просто безобразие. Вот. Что я могу про него сказать, так это то, что он такой сундук. Сундук, на нем 10 замков висит. Вот. Он чего-то ждет. Вот. Он чего-то ждет. Может быть, знака какого-то ждет там свыше, может быть, ждет каких-то своих там результатов, может быть, денег у него нету, либо может быть, он у вас под судом ходит, да, думает, вот как я к ней подойду? Меня там не сегодня-завтра там притянут к ответственности, ну вот, а что я ей скажу? Девушка, вы знаете, вы мне очень нравитесь, я хочу вас пригласить на свидание, только я не знаю, через сколько лет мы с вами сможем опять встретиться и на свидание сходить. Ну, понятно, что это глупо. Вот. У него вот какой-то пунктик идет. Вот как он разберется с этим, вот видите, узел такой огромный. Как только он с ним разберется, девчонки, он двинется в вашу сторону. Двинется, причем достаточно так, знаете, чинно, благородно подойдет, познакомится, либо кого-то может попросить, чтобы познакомили, может быть, у вас общие знакомые есть. То есть движение пойдет. Вот этот узел ему мешает, и он этого узла как-то очень сильно стыдится. Ну, понятно, да, если человек влюбленный, думает, ну вот как я к ней подойду, расскажу о своих проблемах, о своих каких-то бедствиях и неприятностях. Ну, понятно, что она от меня сразу же там открестится, откажется, развернется и убежит, да, со словами «чур меня, чур-чур». Вот, поэтому, девочки, ну, нормально, да, нормальная реакция нормального человека, который не желает начинать отношения, да, с каких-то тайн, да, это ж скрывать тогда надо, либо наоборот не желает выглядеть в каком-то неприглядном свете в ваших глазах. Значит, девчонки, разберется, придет. Что касается бывшего, он, честно скажу, вот здесь я должна вас предупредить. Бывшие могут создавать искусственным образом ситуации проблематичные для вас, для того, чтобы аки-рыцарь прискакать и сказать, ну да, мы с тобой типа в разводе, и да, как бы нехорошо у нас с тобой все было. Ну, окей, так уж и быть, я тебя тут спасу. Ну, а ты, конечно, в благодарность давай. Открывай мне опять свое сердце, свою постель, да, и двери дома. Да, вот так он может быть. Поэтому будьте поаккуратней. Если вы не хотите восстановления отношений со своим бывшим, тогда, девочки, блокируйте, не подпускайте на пушечный выстрел к себе, потому что может по глупости, по дурости, а тут по-другому и не скажешь, может создавать для вас действительно какие-то щекотливые ситуации, проблематичные ситуации. Ну а зачем вам это надо? Вам надо жить, вам надо идти вперед, вам нужно строить свою счастливую новую жизнь уже без него. Так. И еще хочу предупредить вас о каком-то, хочется сказать, интернетный любовник. Может быть, уже есть, а может быть, только появится. Значит, мои хорошие, человечек идет интересный, но у него как раздвоение личности. В принципе, человек неплохой, я бы даже сказала скромный, но в интернете он как будто бы может себе позволить все и даже больше. Вот. Может быть, мужчина начнет спамить там, например, своими интимными фотографиями. Не помню, как это называется. Какой-то биг чего-то, биг дик, может быть. Не помню. Если кто знает, напишите. Вот. Может быть, он какие-то шуточки будет отпускать. Может быть, он фривольно будет с вами общаться. Но это от желания быть, например, там, крутым, модным, молодым, типа, да, такой молодящийся мужчина. Вот. Ну, настолько вы его поразите, да, вот ваша фоточка его поразит, там, аватарочка ваша, что его действительно понесет, и краев он видеть не будет. Ну, такая вы роковая женщина, вот крыша улетела и даже не попрощалась. Если вам этот человек интересен, если вы захотите с этим человеком общаться, вы просто, вот так, знаете, чинно, коротенько, вот тезисно, да, обозначить свою позицию. Типа, дураков нам здесь не надо, вот, проходите, мужчина, мимо. Вот, и мужчина, как бы, он переиграет, он перенастроится,
ну, там, может быть, какую-то даже объяснялочку вам скажет. И вы с этим человеком, в принципе, можете достаточно достойно пообщаться. Того гляди, может быть, и встретитесь, и понравитесь друг другу, и полюбитесь, и пойдет у вас с этим человеком, ну, как не любовь, так дружба. То есть человек сам по себе интересный. Ну, вот он маску одел, да, думает, интернет, типа, все можно. И понеслась чушь и пурга. Поэтому, мои хорошие, там можно, конечно, заблочить, если вам это не интересно, а можно просто объяснить свою позицию. Кто, что и как с вами нужно разговаривать, да, какое общение вы приемлете. Вот, и человек сразу же поменяется. Так, не знаю, почему это важно. Возможно, действительно кто-то должен через именно интернет свою любовь найти, либо дружбу, может быть, с этим человеком должен найти. Поэтому смотрите по обстоятельствам. Мои хорошие, на этом все. Спасибо вам за внимание. Всем пока-пока.